Нож-брелок Victorinox Rambler имеет более чем достаточный функционал, как для ножа, который всегда висит на ваших ключах. Помимо острого клинка, данная модель имеет такой арсенал инструментов. Открывалка для бутылок с пазом для снятия изоляции с проводов и крестовая отвертка на кончике. Отличные маникюрные ножницы. Традиционный пинцет и зубочистка. И пилка для ногтей. Кольцо для ключей, которое здесь действительно можно использовать по назначению и вешать данный нож в качестве брелка.